такой позор. Ты потерял свой голос здесь. Позволь мне помочь. Я знаю, что у тебя была неприятная история. И я все еще ненавижу тебя за то, что ты сделал со мной тогда. Но ты еще молод, у меня еще карьера впереди. Выход на пьесу — это то, что ты должен испытывать, когда стараетесь. Я не хочу, чтобы ты испытывал слишком рано. Как насчет того, чтобы вернуться на сцену и спеть несколько стараний мелодии, чтобы поднять настроение? Ты поступил хорошо, бойфренд. И, может быть, мы снова сделать это снова завтра? Мне еще нужно куда-то пойти. Бойфренд? Бойфренд, подожди! Я сделал это, и все идет по плану.